Всем привет! Свистит печка. Слышно? В этом видео я вам покажу, как снять, разобрать и смазать подшипник. Так, лезем под руль. Над педалью газа есть вот штекер, его надо будет рассоединить и открутить массу. Вон гайка. Как откручу, я вам покажу. Так, ну массу я открутила, рассоединила. Теперь идем. Под капотом находится печка. Откручиваем два болта. Она держится на двух болтах. Вот болт и вот болт. Как откручу, покажу. Ну, от печки болты открутила. Теперь надо будет открутить вот это, чтобы она не мешалась. Вот эти вот пластмассочки. И вытащить провода. Вот там провода. Чтобы печку удобно было вытаскивать. Разбирать и вытаскивать. Ну вот провода вытащила, печку развернула. Теперь надо будет снять вот эту вот резиночка. Чтобы одну половину печки убрать. Тут она вот на заклепках держится. Отстегнуть заклепки. И будем вытаскивать первую половину. Ну вот одну половинку отсоединили. Вот так вытаскиваем ее. Так. И вторую половинку тоже так же вытащим через эту сторону. Вот здесь. И будем разбирать. Так, вот. Вторую половину вытаскиваем вот так тоже. Отсюда. Так, все. Теперь пойдем разбирать печку. Так, снимаем вот эти вот железные заклепочки с этой и с этой стороны. Отверточкой вот так тут подцепляем. Вот так. И снимаем. Потом откручиваем два вот этих вот болтика. Вот тут болтик и вот тут болтик. Там два болта открутили и снимаем пассатижами вот эту вот шайбочку. Под ней будет подшипник. Вот сняли ее. Она легко снимается. С этой стороны сняли. Теперь вот так вот ставим. И молоточком вот сюда выбиваем. Убираем вот эту защелочку маленькую. И вот такую вот маленькую шайбочку. Буквально покладу. Сняли. Вот, вытащили моторчик этот. Вот. Подшипник здесь внутри стоит. Вот он. Вот подшипник здесь. Вот тут хорошо видать. Вот подшипник. У меня была проблема в другом. У меня вот эта вот железячка. Вот здесь. Железячка это шоркала. И стружка была внутри. Из-за этого был сильный свист. Ну, сейчас я смажу подшипник. Смажу вот здесь. Здесь смажу. Ой, нет. Вот здесь смажу. Вот здесь смажу. И буду все обратно собирать. Печку сделала, все собрала в обратном порядке. Вот. Печка работает. Никакого свиста нету. Все хорошо. Но когда я ее поставила, возникла такая проблема. Включаю, печка не работает. Там на массе, вот в этом месте оголился проводок. И получается, масса шла на всю печку. И к этому проводу тоже. Замкнула. Сгорел предохранитель. Пришлось снимать печку, изолировать, менять предохранитель. И вот только тогда она заработала. Все. Всем пока. Большое спасибо за внимание.